Господь пастырь мой, я ни в чем не буду нуждаться. Он покоит меня на злачных пашетях, водит меня к водам тихим, подкрепляет душу мою, ведет меня на стези праведности ради имени своего. Если я пойду даже долиной смертной тени, не будет зла, ибо ты со мною. Твой жезл, твой посох, они успокаивают меня. Ты приготовил для меня трапезу при виде моих врагов, намастил елеем голову мою. Чаша моя преисполнена. Так милость и благость будет сопровождать меня во все дни жизни моей. Я пребуду в доме Господнем вовек. Бог есть любовь, о, какое счастье! Бог есть любовь, любит Он нас. Пусть каждый радостно поет и славит Его, пусть славит. Бог есть любовь, Бог есть любовь, вы Христу служили. Бог есть любовь, Он вам радость дал. Пусть каждый радостно поет и славит Его, пусть славит. Бог есть любовь, Иисус Христос умирал за меня, мой Искупитель. Через Него мне Бог, Отец, Царь всей земли спасение дал. Пусть каждый радостно поет и славит Его, пусть славит. Бог есть любовь. И воздавайте злом за зло, рвательством за рвательство. Молитесь за город, в котором вы живете, добрый этого города будет вам хорошо, и вас Господь Бог распорошил. Радуйтесь, язычники, с его народом, где народ будет говорить «Сыны Божии Бога». И Он твой Бог царствует. Во имя Христа все змеи, скорпионы, все сила вражи, демоны, бесы, дить, бездну. Слепые пусть видят, другие пусть слышат, немые пусть говорят. Пораженные, очищайтесь, болезнь, рак, уходи вон. Другие болезни. Все любые другие. На каждом континенте, в каждой стране, народе, племени, язык, концов земли. Для верующих. Зубы новые появляйтесь, полос на голове появляется, шрамы уходите прочь. От порезов, ударов. Ушибов, еще чего-нибудь, пожогу. И бедный пусть посвящена добрые ноги. И мертвые воскрешайте. И должен тот, кто не соблюдится о нем, пусть щедро расходится среди каждого рода племени языков концов земли. Аллилуйя! Аллилуйя! Аминь, аминь! Скоро, братья и сестры, мы тебя друзья, которые пьют его тело и... пьют его кровь, едят его тело. С Богом. Бог есть любовь. Когда мы ходим во свете, как Он во свете, имеем общение друг с другом. И кровь Иисуса Христа, Его Сына, очищает нас от всякого греха. Мы примем Христа распятого. Тот из вас без греха, пусть первый бросит в него камень. Женщина, где твои обвинители? Я не обвиняю тебя. И иди себя больше не греши. Писал что-то по земле. С Господом. Мир на Израиле, жители Иерусалима.